Сегодня завершаю камин. Перед укладкой кирпича решила посмотреть варианты на столешницу. Но, к сожалению, этот вариант мне не понравился. Кирпич укладывался очень долго, потому что он очень мелкий и работа кропотливая. Потом я это все замазала глиной. После очистила и оставила на ночь. А утром поняла, что эту глину практически невозможно отодрать. Но возможность всегда находится. Да, я перепробовал кучу инструментов и разных насадок, но в итоге камин чист. После того, как я поняла, что зеркальная столешница мне не нравится, я придумала сделать ее под мрамор. Для этого я использовал 3 вида краски и УФ-гель, который застывает под лампой. Потом я сделала свои часы. Процесс вы видите. И окончание. Я покрыла камин матовым лаком. Потом восстановила дверку, которая у меня в процессе отвалилась. Восстановила очаг и вентиляционные решетки. Далее стеллаж, книжный. Это бывший икеевский белый стеллаж, на который я прикрепила дверки. Потом начала собирать диван. Заготовки, разметка, склеивание деталей. И оставила сушить. Сегодня я вам обещала, что будет диван. Но дивана не будет, он не успел высохнуть. Спойлер, он будет розовый и пушистый.